Вітаю вас! Сьогодні у нашій програмі Спільна мова а ми будемо говорити про необхідність залучення інвестицій в освіту. До розмови ми запросили проректора Херсонського державного університету, професора Олександра Співаковського. Олександра Володимирович, я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день. Ми не вперше вже обговорюємо цю тему. Вона така дуже актуальна, тому що модернізація вищої школи є сьогодні об'єктивною необхідністю. Так, і тут великої ваги набувають інвестиції. Інвестиції це не лише кошти, так. Так еще продолжите эту тему. Ага. Что, инвестиции, что инвестиции означают взагали? Инвестиции ⁇ это, скажем, интегрированные такие вещи, которые включают в себя и управление человеческими ресурсами, человеческими отношениями, и материальные активы, нематериальные активы, включая ноу-хау, в том числе и а, программное обеспечение. То есть это достаточно серьезная вещь. Потому что, если, скажем, какой-то крен будет происходить, вот скажем, в ту или иную область. Например, мы знаем, да, приходит много банков, приходят сюда серьезные деньги. Я не говорю инвестиция, заходят сюда серьезные деньги. И вот мы чувствуем по себе, как вырастает инфляция, внутренняя инфляция, которая, с одной стороны, вот, по отношению к гривна, скажем, по отношению к европейским, американской валюте, скажем, является стабильной, но мы чувствуем, как шаг за шагом поднимаются цены. То есть, конечно же, иностранные капиталу сюда выгодно сегодня приходить. Потому что, с одной стороны, мы имеем достаточно квалифицированную а, рабочую силу, с другой стороны, сегодня вот разница между, скажем, процентными ставками, которые сегодня существуют а, а, на Западе и в Штатах, и теми процентными ставками, которые сегодня существуют, скажем, в Украине, они разные а, доходит до 1 к 2, 1 к 3. Следовательно, конечно, сюда выгодно привести, там, скажем, миллион долларов, да, а через год, скажем, увести, а, ну, я к примеру говорю, 1 миллион 150 тысяч долларов, из которых там 50 тысяч долларов отдать, а 100 тысяч долларов это чистая прибыль иностранного капитала. Но с другой стороны, мы же и видим другую тенденцию. Инвестиции в виде денег сюда поступают, а квалифицированная рабочая сила отсюда уезжает. Мы сегодня ощущаем колоссальный дефицит, в первую очередь, на человеческих ресурсов. Вот помните, была год назад передача с ныне покойным Бондарем, когда он говорил о том, что да, мы готовы, пожалуйста, пусть молодежь приходит, мы готовы. Кадрах, да. Так? А сегодня мы говорим уже про... Мы и потеряли, это, посмотрите, несколько миллионов наших человек работает в Португалии, несколько миллионов человек работает сегодня в Испании, а в ряде европейских стран, ряд людей уезжает в Штаты и так далее. То есть сегодня, скажем, там 6-7 миллионов гастробайтеров, да, mm -hmm. причем хороших, нормальных, серьезных, профессиональных людей а сегодня отсутствуют в Украине. Они не создают продукт здесь. Это означает, что когда сюда заходит капитал, он потом же вымывается за счет того, что вывозит отсюда вот эта дополнительная прибыль, которая существует в виде разницы между процентными ставками, которые сегодня существуют на Западе и сегодня существуют в Украине. Поэтому инвестиции, инвестициям рознь Нужно очень аккуратно смотреть. Если это сбалансированная вещь, если к нам сегодня заходит сюда хорошая, нормальная технология, которая дает возможность а, привлекать рабочую силу, давать рабочие места, а люди, соответственно, зарабатывают, оставляют налоги здесь, в этой местности, то это, это, очень хорошая, нормальная инвестиция. Если это просто чистые деньги, то здесь надо очень внимательно посмотреть на то, а что же назад будет вывезено. Так, и тут великая роль ведется от самым начальным закладом, взагалі науке и керевникам абсолютно верно абсолютно верно вы знаете вот я ну когда смотришь ряд передач и видишь как скажем и на уровне города и на уровне области наши руководители люди которые имеют серьезные властные рычаги пытаются решить скорее тактические задачи задачи которые вот сегодня надо закрыть потому что там нужно воду провести там нужно решить вопрос подвода газа там нужно закрыть эту проблему там где-то крыша рухнула в школе ее нужно поднять там нужно скажем поставить компьютерный класс и так далее и вот такое впечатление, вот если просто посмотреть, это действительно у людей архитяжелая работа, которую они на себя взвалили. Они постоянно закрывают дыры. И в этом отношении получить системные решения очень сложно. Понятно, что нет серьезных сегодня капиталов, которые позволяют системно подходить к решению вопросов. Поэтому а мое предложение, что помимо того, что нужно закрывать эти дыры, которые позволяют просто выживать, Херсон и Херсонской области, конечно же, нужно рассматривать наши университеты, которые существуют на территории этого региона, как территории, где решаются стратегические задачи. Ведь мы же готовим и выпускаем людей, которые здесь как минимум будут создавать стоимость, увеличивать стоимость нашего региона на протяжении 40, 45, 50 лет. Поэтому вот от того, как сработают университеты, зависит решение стратегических задач в этой области. Смотрите, где у нас колоссальные потери. Мы говорим об инвестициях, понимаем все-таки, под ними приход сюда денег. Но никто вот, никогда не рассматривал такую проблему. Первая потеря идет колоссальная. У нас очень хорошие школы, у нас очень хорошее среднее образование, у нас действительно хорошие учителя. Они подготовили хороших, замечательных ребят. Процентов 15 это просто элита города Херсона и Херсонской области. эти ребята при первой же возможности раз улетают. Кто в Донецк, кто в Днепропетровск, кто в Киев, кто во Львов. Очень много ребят уезжают в Москву, в МФТИ, в МГУ и так далее. И никто не задумался над тем, что мы теряем тот потенциал, который бы стратегически создавал преимущество для нашего региона на протяжении 40-50 лет. Дальше, вторая потеря. Наконец, ладно, мы зашли, ну, менее талантливые дети, хотя это нехорошо так делить, но мы же понимаем, что mm -hmm. люди равными никогда не были и не могут быть. Заходят в университеты, мы их готовим, и опять вот эти сливки, наиболее талантливая часть, опять уезжает из Херсона, из Херсонской области. Как залишать все же таких тут? Какие вы бачите выход? А в первую очередь, в первую очередь, Нужно поставить эту проблему. Никогда не стояла проблема того, как удержать наиболее талантливую часть молодежи, которая заканчивает школы. И вторая задача, как удержать наиболее талантливую часть молодежи, которая заканчивает вузы. Давайте хотя бы поставим эту проблему, проведем круглый стол с властью, с бизнесом. И обсудим решение этих проблем. Ведь сегодня тот же бизнес встречается с проблемой того, что где взять а, квалифицированные кадры. Где их взять? Практически все они выезжают за пределы Херсонской области. Вот даже мы сталкиваемся с проблемой того, что мы сегодня готовы давать, например, хорошую работу для квалифицированных разработчиков программного обеспечения, там, начиная от 2-2,5-3 двух, двух, тысяч гривен. Готовы давать эту работу, но сегодня найти достаточное количество людей, которые готовы прийти на эту работу, мало. Вот я прямо сейчас, для того, чтобы не быть просто голословным, а говорят, вот он только говорит, вот мой телефон 3267-07, Спиваковский или семь 3267-43, Дмитрий Евгеньевич Щедролосин. Пожалуйста, звоните, если вы действительно обладаете соответствующей квалификацией, тестеры, девелоперы, пожалуйста, звоните, приходите к нам. Мы проведем так называемый performance review, да? э, где мы посмотрим на ваши профессиональные компетенции. Мы готовы вас брать на работу. Пожалуйста, нет никаких проблем, но мы сталкиваемся с колоссальным... Твердотость и профессионализм. Не хватает людей. Многие только он закончил наш университет, вот у нас потрясающая ситуация, у нас борьба идет за студентов, которые уже находятся на третьем курсе, вот прикладная математика. точка информатика колоссальная проблема, они уже уже киевские фирмы уже наложили глаз многие на наших ребят, правильно? Только он поработал там, скажем, где-то у нас там полгода год, тут же он улетает на полторы тысячи долларов в Киев, И это есть сегодня серьезная проблема того, что происходит колоссальная утечка мозгов. А ведь мышь могли бы в том числе создавать здесь силиконовую долину, когда наиболее молодые талантливые ребята а, работали бы здесь. И инвестиции были бы в виде заработной платы, которую бы они получали. И поскольку они живут здесь, эта заработная плата в виде походов в магазины, в виде походов в разные точки этого города, она оставалась бы на этой территории. Так вот такие инвестиции через заработную плату они действительно повышают стоимость города. Смотрите, насколько быстро растет земля в Херсоне, стоимость земли в Херсоне, насколько быстро растет стоимость недвижимости в Херсоне. Но, грубо говоря, практически нет возможности обработать. Это происходит из-за чего? Количество денег, в том числе иностранных, которые заходят в Херсон, просто не успевает переваривать. Просто не хватает квалифицированных людей. Тобто, гроши есть, а вот... Но сегодня создается интересная ситуация, когда количество денег заходит больше, чем их могут переварить. Это создает в том числе внутреннюю инфляцию. Поэтому мы сейчас, сегодня должны думать о том, как талантливую часть молодежи оставлять здесь. Это очень, серьезный, очень серьезное стратегическое решение для того, чтобы через 5-7 лет вот те проблемы, которые у нас сегодня существуют, они начали отсутствовать. Мы должны думать, конечно же, и о рабочих кадрах. Как возвратить людей из Португалии, из Испании. Но мы и должны думать о том, чтобы молодые ребята с хорошими мозгами, с хорошей подготовкой школьной, с хорошей вузовской подготовкой не Оставались здесь. Мы должны им давать высокооплачиваемую работу. Да, она может быть в два раза меньше, чем, скажем, в Киеве. Но мы понимаем, что в Киеве жизнь в 4-5 раз дороже, чем в Херсоне. Поэтому это нормально. И это наше конкурентное преимущество, что, скажем, для, для разработчика программного обеспечения, если ты даешь, например, ему а, там, 3000 гривен, то ты прекрасно понимаешь, что он даже на 1000 долларов не уедет в Киев, потому что для Херсона 3000 гривен и 5000 гривен для Киева это не Мивіші трі 3000 в Херсоні намного лучше, ніж 5000 тисяч кіліців і взагалі сьогодні сучасний стан економіки потребує формування нового підприємницького середовища, мабуть, і генерації нових власників. Так, от як взагалі поєднати тут науку, бізнес, роботу в цілому, адже ви готуєте фахівців не просто ради, скажемо там, їх спеціальності, а для того, щоб вони потім... Вы знаете, Это вопрос очень сложный, очень сложный, потому что он как бы заставляет интегрироваться разные компоненты. Власть, власть местная, власть на уровне Украины, он должен интегрировать усилия со стороны вузов со стороны ректоров, проректоров, деканов и так далее. Здесь необходимо решать вопросы сбалансированности, скажем, государственного заказа. Сколько нужно заказывать специалистов той или иной специальности? Как учесть региональный заказ? Как учесть тенденции развития этого региона? Понимаете, так или иначе мы все люди, и поэтому, естественно, каждый из нас имеет определенный интерес. Это абсолютно нормально. И поэтому как сбалансировать личные интересы, общественные интересы, интересы государства? В плане того, чтобы получить не только преимущество, скажем, сегодня или там завтра, а получить преимущество на долгий период жизни, это достаточно сложно. Поэтому ваш вопрос, он требует, требует в первую очередь, честной прозрачной политики в области формирования заказа, государственного заказа, когда государство готово финансировать подготовку специалистов с тем, чтобы они закрывали проблемы и региона, закрывали проблемы Украины, и, самое главное, они работали на будущее. Поэтому... Здесь требуется взаимодействие всех этих частей. Вот а, министр образования и науки Украины, вот Станислав Николаевич Николаенко, он постоянно говорит, вот как нам, что нам надо сделать для того, чтобы объединить, ну, фактически ваш mm -hmm. вопрос, что надо сделать, чтобы объединить обучение с включением студентов в исследование и затем с тем, чтобы, грубо говоря, эти студенты имели хорошую, нормальную, высокооплачиваемую работу. То я хочу сказать, что каждый для себя в своей предметной области, скажем, мне по информатике как мне говорят, ну, да, конечно, компьютерщиком Хорошо, вот сейчас существуют заказы и так далее. Неправда это такая же самая проблема у нас существует получение заказов. Потому что если, скажем, мы очень плохо, и сюда приезжают серьезные люди, смотрят, как мы готовим, они говорят: спасибо за внимание. Мы посмотрели, вы местечковых готовите программистов и решаете вопросы на этом уровне. Если мы готовим, скажем, программистов а на уровне, там, скажем, стандартов там ISO там 9001-2000, когда мы используем там, современные технологии управления качеством разработки программного обеспечения, то, естественно, когда приезжают сюда люди, они проводят специальные аудиторские собеседования с нашими студентами и говорят, да, мы готовы, мы готовы предоставлять этим людям работу, там начинают полутора-двух тысяч гривен. Поэтому то же самое касается и другого. Что не существует потребности в хороших экономистах? Существует однозначно. Сегодня тот, кто имеет MBA, нет проблемы сегодня в мире получить работу. Что не существует проблемы сегодня переводов? Да, на хороших переводчиков сегодня стоит очередь отряда фирм. Что не существует проблема, а проблемы, а, скажем, в области истории существуют такие проблемы. То есть потребность в специалистах разных специальностей существует. Но хочу заметить хороших. Высоко квалифицированный, высоко